Корова кашляет, и при этом желтые сгустки. Чувствует себя нормально. Что это может быть? Она стоит мордой к стене, и эта стена как бы постоянно облеванная или оплеванная. Ну, короче, белым чем-то корова Ну, клюет, чувствует себя хорошо. ну, я по вот этим описаниям, оно, конечно, недостаточно, чтобы Ну там да, да. предполагать диагноз. Но хотя бы по этому описанию я предполагаю, что у коровы хроническая бронхопневмония. Это бывает у телят очень часто, но у коров тоже бывает. И вот это желтые сгустки, это вот эксудат с примесью гноя. Что делать? И это, скорее всего, серьезное заболевание у вашей коровы. То есть ее надо курс лечения антибиотиками ставить, эту корову, и пролечивать. Потому что если не оказывать помощь, если не пролечить животное, ну, могут быть похуже последствия. Покудова, что она чувствует себя нормально. Но вопрос так, справится ли иммунитет сам с этой болезнью или не справится. Если справится, со временем оно пройдет, да. Ну, многие человек покашляет там Ну да, недельку-другую, да. потом иммунитет работает, оно проходит. Но лучше всего помочь животному и применять антибиотики пролонгированного действия. Ну, есть разные антибиотики, там широкого спектра и плюс пролонгированного. Ну, не будешь же корову колоть там каждый день, а там есть такие, что раз в неделю применяются, раз в 3 дня применяются. И сделать курс лечения. И ввести еще витаминные препаратики, как вспомогательно. То есть помочь животному выздороветь. Нормально так не должно быть, чтобы корова кашляла. Вообще, коровы редко кашляют. Если здоровое животное, иногда она может там в день 2 раза кашлянуть, где-то что-то соберется, а так корова не должна кашлять. А это признак, что она больная. Ну да, это хорошо, что вы видите это. То есть Ну, это хорошо, что есть сигнал.